Ту-ду-ду-ду, так худючая, красная лампа, не, желто-красная, ничего себе, вот это колорит! А, здравствуйте, сегодня мы ведем программу «Зваженита худючая». Сегодня я с вами Анастасия Пронка, и я буду с вами разгадывать сканворды на протяжении всего шоу, да. И теперь все сказали «А» и проверили свои связки. Нет, я вас всех наебал, и меня зовут Наталья. Наталья Морская Брота. Так, мы начинаем КВН. Э, давайте Костю судим. Спасибо. Аплодисменты. Вот. А, он такая пидрилоса. О, да. Почему Тимаса? Я все понимаю. Нет, Тимаса не понимаю. Я понимаю себя. У меня есть классная футболка, я тебе не дам ее. Почему? Блядь, шутка, пизда. Что за бабка гнида, блядь? А ну, стой. Так тебе не нравится на проекте? Мне, я, в общем, Алеша, меня Леся кинул постоянно, и я смотрю всегда в значок СТБ, вот. Браво, браво, аплодисменты. А что ты себе рассказать о себе? Подробно биографию там, например, или ваше исходство с детства? Ну, я был сначала качком, и потом я стал еще одним качком. Я, блядь, качко очко, блядь, был. Да, и, и меня протирали три слоя, блядь, лысины, блядь. Я был под злобным, блядь, щекуном, который срал с си исястыми бабами. Да ну про, да ладно, вы расскажите, пожалуйста, еще подробнее. Э, так подождите, у меня проблема в жизни то, что я сильно худой и очень ненакаченный. Ну у вас же есть масса вообще-то. Давайте, Вася, познаем ваши проблемы с жизнью более глобально, в подробности. Да-да-да, я хочу вам сейчас рассказать свою историю. Я когда-то был волдырем, подснежным, блин, пацаном, который жил в горах. И, в общем-то, я хотел бы разгадать сканворды ваши, да, пожалуйста. Итак, у вас сканворды в студию, ха-ха-ха, я там разгадала столько кросс кроссвордов, уже много уж, э, да, у меня тоже, э, всем спасибо, давайте вас разгадать кроссворды там, например. Да-да-да, я хотел бы разгадать все сканворды и кроссворды, а также ребусы, есть ли ребусы у нас или нет, что ты на меня смотришь, давай скажи мне что-нибудь, что такие ваши киваешь на меня, да, я тебе сейчас болт посажу тебе на сраку. Эээ, так, я считаю, что нам надо, Вася, разобраться более в жизненных ситуациях, которые посвящают ваш разум. И я хотел бы вам отрицать, что если вы не носите серую шапку с подливой белой шапкой, то я, то я Влад, вы понимаете. Э, да, да, Вася, ну, ты, конечно, мы, ты правильно, Вася, сказал ему э, жизненную позицию. А что вы думаете? Ну, я думаю, что он, он и так Вася, мы, короче, поняли, что э, решить эту проблему можно только ебошить с собой и самим себя. Э, что скажет на эту повод, мы, Вася, наш герой будет удачным пацаном, и он получит, Вася, парковочное место на голландском таборе, Вася, лексиконского португана. Спасибо, аплодисменты. А теперь мы, Вася, сегодня рассудим, Вася, и узнаем проблему более глобально и подробно нашего героя, потому что у вас ждет самые ебанутые на начинка этого сезона, Вася, потому что сегодня мы будем менять трусы на, противо... на противоположную сторону, то есть на изнанку, да, именно... Итак, давайте теперь перейдем к самой нашей именно героине, которая пришла сегодня с Дальнего Востока на северо-западном самокате. Она ехала к нам по дороге, наткнулась на ментов, которые Вася послала их и отправила их в магазин за пивасом, Вася Абалон Светлым. И сегодня она у нас в программе. Хлопайте, Вася, все, пожалуйста. Возвеличить четвертый с этого Вася шоу. И поймете вы, Вася. А также у нас будут открываться линии для голосования. Чтобы позвонить, нужно позвонить на телефон. Вася, понимаете, да? И просто подать трубку и позвонить. И вот она, самая красная, Вася, девушка нашей страны, Вася. И здравствуйте, Вася Феодосия Ивановна. Что вы можете сказать? А, ну я приехала с э, далекого востока, чтобы э, потолстеть, потому что я сильно худая, понимаете? Я набираю очень много калорий, но все равно я не толстею. Я постоянно на весах 50, э, понимаете? Это очень большая проблема для меня и для моего мужа. Э, мы даже не можем купить квартиру, потому что я сильно худая, блин. Я, я просто не подхожу к квартиру, я не подхожу к ней. Э, свойства мои грандиозные, и я хочу. Хочу оправдаться на этой программе и стать толстой. Спасибо. Откормите меня, кандиды. Когда-нибудь я съела картошки полкило, и мне стало плохо, но я рыганула в себя обратно и не смогла набрать вес, потому что я рыганула в себя. Также закусывала солью с колбасой, и мне дали лимонад на Но это только в столовой, потому что я была в пионерском ст в табеле, который, Вася, убивал наши калории. Давайте и подробнее. Да-да-да. -а. В общем, мне надо по-любому вас потолстает, вот так потолстает, что я не смогла влазить там в квартиру новую, нашу приобретенную. А с сегодняшним числом я хочу заявить, что я буду вас толстый Да, да, у вас самый будет вам Да нет, это на договор складывать, отвечать нельзя, просто, да, да, юридически заверять протоколы, все там сверять и быть пацаном сложным, противоположным. И вы знаете, я хотела так стать толстой, что я просто начала. почему вас тут звонит кто-то? А, так, выключите все телефоны в студии, пожалуйста так и я хочу рассказать более подробно свою проблему которую я еще раз рассказывала и поэтому я вам расскажу еще раз потому что на мое пропитание не хватает денег и поэтому мне надо собрать на этой передаче слишком много денег поэтому голосуйте на меня я куплю батон и всем со всеми поделюсь я на вашем бутерброды с маслом и сыром блядь, даже сегодня предъявлю вам э, стандартный да да вася вы молодец и только не растрачивайте, пожалуйста не плачьте вы обязательно потом вас, и все будет хорошо ваша жизнь станет цветочной, ваша, ваша оливье завянет Вася, на второй день, и вы вас будете такой толстой, что вы просто вспомните меня, и я вам отвечаю, все будет хорошо. <соценно> Итак, э, прошу вас встать, пожалуйста, на весы, чтобы вы повсцы, там все, все хорошо будет. Вы, главное, встаньте, пожалуйста, в ряд и э, будьте Вася, поклонниками этой женщины, голосуйте за нее. Это наш следующий пацан, это дядя Петр. Меня зовут дядя Петр Эдуард Постапович. Я сегодня пришел, чтобы просто поговорить с вами. Мне, блядь, так скучно, пиздец, дома. Жена кинулась, собака сдохла на пятой минуте после рождения. А, ну, мы по постараемся помочь вам. Э -э расскажите подробнее пощу проблему. Почему вас бросили жена? Да потому что я вообще не бреюсь, не моюсь и вообще не, не уважаю святых духов ее матери. Э -э ну... Вы можете спросить, почему у меня нету половины уха? Да потому что я был пацаном сложным, но мне было очень приятно им быть, понимаете? Вот, посоветуйте мне, как быть вообще? Мой психологический возраст сравняется 20 лет, но на самом деле мне 20. А, да, и я не бреюсь, и не моюсь. Блин, вообще паскудство какое-то у меня, а не жизнь. А, я еще хочу завести хомячка, который будет похож на моего соседа чтобы его вспоминать, потому что мой сосед сдох. А сдох он на кладбище, прямо, прямо вот пришел помянуть друга и сдох с ним вместе. И они упали в одну могилу. Прикиньте, блядь, как смешно было, блядь. Я так ржал вообще не мог. И чувства сохранить в покое. А еще я начал покупать аэрозоль для своих волос, которые у меня слеплись в одну кучу. Мне пришлось их отдирать, короче, опять 5 часов, прикиньте, да. Вот такая у нас проблема, Вася, давайте немного на рекламную паузу. Не-не-не, вы что, я пойду присяду пока. Нет-нет-нет, у нас будет рекламная пауза, покупайте, Вася, Живоники Орбит, это самый мощный Живоник в мире, вы можете не только насладиться его вкусом, но и попробовать его на зуб, Вася. А еще вы можете купить себе дополнительные, Вася, зубные щетки, которые продаются у нас за угром мега вас. спасибо заходите в нас почаще. и это были даже не та худучие и так мы короче вас все узнали все проблемы наших героев супергероев marvel и dc и теперь давайте пообщаемся с самыми модными пацанами экспертами которые пришли там на пр программу чтобы помочь в данной ситуации и поднять руку вместо меня Давайте проконсультируемся, пожалуйста, с этими людьми. Сегодня у нас в студии Вася Виола Шнегерская. Она нам будет объяснять только в жизни. А давайте послушаем экспертов, пожалуйста. Тише в зале, не шумите, педрили все, Вася Спите. Да, здравствуйте! Сегодня я могу сказать, что я диетолог. И, короче, э, мы можем вам дать советы, некоторые, которые вы можете применять в вашей жизни. Э, давайте, давайте, советы нам, пожалуйста. Расскажите мне жизнь свою. Ну, я ходила по клубам 10 год, собственно говоря, искала пацана, потому что у меня не было его. И, в общем, все хорошо. У Ася, ну вы прекрасную историю <с> расскажете. <рассказывали> ну, и как бы Ася схудла и потом опять пополнила массы у своей свои растительные. Это Ася, да? Очень она интересная история жизни вашей. Да, я прям лайки ставлю. Ну, в общем, я хочу сказать то, что мне помогает в принципе психологический возраст моего правдоподобия и если вы педрила, то обращайтесь пожалуйста ко мне, я решу ваши все эти ну проблемы там в жизни, например на работе и мы будем сотрудничать с вами, а еще я вас побрею на лысо и покрашу в оранжевый цвет, как самая пожалуйста, я не хочу быть такой, как ты, педрина, у такой гнили. Э, я не хочу Вася. Вы будете спорить. Почему вы спорите со мной? Вы не понимаете, все, все педрили здесь, поняли? Так, а ну быстро вон отсюда, пожалуйста, уйди. Не беси меня когда-нибудь в своей жизни. Если ты меня будешь бесить, то я тебе, Вася, глаз выколю, Вася, ложкой. А ну быстро не, не грози меня, Вася, понял? Я тебе кулак засуну в ротовую полость, Вася. Я тебя них вижу тут в отверстие Вася. Я тебя покрашу в коричневый цвет и заставлю прыгать на лосинах, Вася. И ты будешь мне красить забор 10 год. Ну, и в принципе, Вася, давайте перейдем лучше к проблемам у вас. Э, э, ну, в принципе, ваша проблема полегает в том, что вы пацан сложный и противоположный. Но, надо... Но можно это исправить, понимаете? Можно исправить одним научным средством. не нет, Вася, каким средством ты будешь исправлять это, ты что, дурак? Если ты, Вася, говно, ты останешься... А, Вася, не перебивайте, пожалуйста, друг друга, я, Вася, понимаю вас всех обоих. И ваша противоположная сторона тоже иногда, но если вы признаете, что вы паскуда, то вы моете сегодня посуду. Э, браво, Вася, в студии были изважены так души, Вася, и все круто. Торговая марка потенциал форте и ны. А подруга, которая Вася поет и прыгает, и идет, Вася такая, опа, опа, Вася, ого, нифига себе, такие пыдрильные ноги, Вася, такая талия, Вася, крутая, вообще ништяк, тупо топ-модель в перчатках, Вася, босс, на тебе руки, ноги, Вася, запотели, а ну иди полежи, поспи немного, я тебе сделаю, Вася, наркотический укол, Вася, иди проснешься на седьмом небе от счастья, я доставлю тебя светить лампочки в твоих глаза и унивать тебя, когда ты идешь, а потом, Вася, продам тебя за 5 рублей, Вася, и не вспомню, кто ты был. Ага-ха, рвёте герме херме давай, Вася, плечи разомнем, немного полежим, Вася, я тебе накрою тебя, все твое тело, Вася, и ты войдешь в дары природы очаровательного Иерусалима, Вася. Я тебе пятки на кулак, Вася, сожму из пятки, Вася, и потом сделаю тебе рябистую ногу, Вася. Запилю, Вася, котлеты на твоей спине. И ты почувствуешь себя водой, которая брищит, Вася, в сауне, цветком, Вася, тебе травой какой-то запакую, Вася, сделаю из тебя эти суши, Вася, васаби налью в рот, Вася, и заставлю его харкать, Вася, на всех левых прохожих, которые тебя смотрят сверху вниз, и идем в душик со мной, Вася, попьем, опа, Вася, что я вылажу, о, всех люблю, целую.